Ну, сколько тут интересно. О, а расскажите, чем эта печь-камин отличается от всех остальных? Просто при таком выборе трудно сделать. Это печь-камин хорватский, производитель Пламен. Двойные стенки чугунные, конвекционный кожух. Диаметр дымохода 150. Очень большой плюс то, что отдельно присутствует зольная часть. При растопке намного удобней. Просто в эксплуатации. Подача воздуха происходит снизу. И также есть вторичная подача воздуха. Но хорваты сделали по-хитрому, не проложив шнур. Угу. Видим, да. Так что этот камин доставит вам удовольствие. Все, спасибо за совет, воспользуемся.